Наш небольшой эксперимент проводился в первую очередь с целью установления некоторых бытовых характеристик костра, а также с целью простого наблюдения за горением различных костных останков в различном состоянии. Тема эта довольно интересна, потому что на стоянках восточноевропейской равнины, позднего палеолита, да и в принципе на многих других стоянках часто обнаруживается костный уголь. Собственно, мы решили посмотреть, насколько хорошим топливом могли служить кости и как они вообще горят. Здесь на видео вы можете видеть горящий фрагмент сухой кости, но могу сказать, что в принципе высушенная кость горит не очень хорошо, разгорается долго и практически не дает никакого тепла. И плюс к тому горит крайне неустойчиво. Если бы она не находилась на теплых углях, она бы, скорее всего, очень быстро затухла. Здесь вы можете видеть горение хряща. Хрящи тоже могли использоваться в качестве топлива, однако уголь от хрящей имеет несколько другой характер. Тем не менее, хрящи в плане горючести кажутся гораздо более интересными. Но наилучшее горение демонстрирует нам именно кость свежая с костным мозгом, что вы можете наблюдать. Мы разожгли огонь, то есть сами кости у нас не получилось зажечь без всего, но с ростовкой, когда уже большая температура, у нас получилось. Вот, пример, горящая кость. Основной горючей составляющей в костях является костный мозг, который, переходя в жидкое состояние, просачивается в микротрещины кости и загорается. Поэтому кажется, что кость горит снизу, и может быть даже горят сами угли, а не кость. Но это обманчивое ощущение. Горит именно костный мозг, который изнутри кости просачивается вниз через поры в трубчатую, вот эту вот даже пористую часть. И там, собственно, получая контакт с кислородом, он достаточно ярко загорается. При этом такая кость с костным мозгом может гореть достаточно долго. Вы можете видеть, как изнутри постепенно уровень костного мозга снижается, и остается такая гладкая белая штука. Есть даже специальные исследования, посвященные этому моменту, которые показывают, что таким образом можно отличить останки от костей, сгоревших в свежем состоянии, от костей, которые сгорели в состоянии уже высушенном. А в другом костре вы могли видеть горящие хрящи. Собственно, здесь горит сам костный мозг, разгорается он легко, и с его помощью можно было даже разжигать такой костный костер без большого количества древесной растопки. Данный кусок довольно быстро прогорел, он капает вниз, но тем не менее сгорается быстро и горит хорошо. В принципе, можно зажечь от простой спички. На данном фрагменте вы можете видеть, собственно, костер из костей и нашу многострадальную косточку, которая горела, наверное, больше часа. Мы не измеряли тепловой эффект, но по ощущению тепло она дает вполне конкретное. Поэтому, скорее всего, для костра применялись именно свежие кости, что и подтверждает, например, материал Зарайской стоянки, где уже доказано использование свежих костей в большинстве случаев, по крайней мере. Собственно говоря, костный мозг из костей можно использовать по-разному. В данном случае вы можете видеть его применение как топливо для такого импровизированного костяного осветителя. Конечно, невозможно изложить все наши наблюдения в коротком видео, поэтому мы намерены выпустить подробную статью, в которой изложим все наши соображения по поводу некоторых весьма интересных наблюдений. Собственно, сам эксперимент, который был запланирован, проведен. Возможно, будут проводиться еще какие-то уточняющие работы, но тем не менее, первоначально поставленная задача была выполнена.